Всем привет, дорогие друзья, с вами мистер Тревор Геймс. Я трошки лег поспать, сейчас ровно 21:40. Там с чем-то видео может не в это время выйдет, я не знаю. Ну, короче, иногда выйдет. Я спрашиваюсь, часики, ой, простите камеру, пальчиками. У меня уже, подписчика, это класс. И поэтому в этом видео я хотел бы снять, как мне кожа уже жирная на 6. Где эта кожа? А вот тут вот переизбыток, наверное. Вот, короче, столько. Тут у меня елкадык, это было горлышко. Тут у меня гребешок такой, так. Короче, хорошо. Чего, конечно, надо охренеть. Видно мои вены? Это не на камеру так не сильно видно. На самом деле, не видно. Я, наверное, буду уже в интернете сидеть сейчас. А так не знаю, в принципе, наверное. Просто вам это видео рассказать, что это как. Может быть, в скором видео, если у нас будет собираться 5 подписчиков, точнее. Ох, как свет, как солнышко. Будет 5 подписчиков, я буду запускать сезоны Майнкрафт. И еще будет запупень. Будет один большой здоровый сезон, а потом будет сезон ванилька. Сезон 1 будет про. Я не знаю, вам надоели они или нет. Сезон про. О. Смотрите, я Супермен. Сезон про динозавров. Смотрите. Нету, да? Смотрите. На этом буду, наверное, заканчивать. Всем удачи и всем пока-пока. Goodbye.